Принеси de cafedro. Não chove skagite. Ne ubedit inisli showas. Какое преимущество у этих двух людей? Какое преимущество? Я вам скажу. Они жаждали. Они искали выход. Многие из вас, вы слышите, как я об этом проповедую, вы уже стали настолько привыкли к этим учениям, что вы уже стали инвалидами от них. Потому что вы не делаете. Надо загореться, чтобы люди встречаются со мной один раз, и жизнь вот так меняется. Вы должны начинать стать действительно избавителями и спасителями. Не просто довольствоваться какой-то убогой жизни или результатами. Давайте будем радикально идти за Бога, чтобы принести плод, как ни один человек не может делать. Господи, именем Иисуса, яви нам Твое Слово. И дай, чтобы это Слово, Господь, дало свободу и освобождение всем присутствующим сегодня. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет. Кто-нибудь возьмите Библию, вы будете мне помогать считать. Я постараюсь за 35 минут пол первого закончить проповедь. Чтобы 35 минут считать вам то, что я должен бы вам считать 1,5 часа. Матфей 6, 33. Матфей 6, 33, мы это все знаем. Ищите же прежде Царство Божие и правды Его. Поэтому переводчики, вам надо быть очень активными и хорошими. Я буду очень быстро проповедовать. Ищите же прежде Царство Божие и правды Его. И это все приложится вам. Я проповедую сегодня на тему для того, чтобы царствовать. В Царстве Божьем сначала Царство Божие должно воцариться в нашей жизни. Такое длинное название. Для того, чтобы царствовать для Бога или в Царстве Божьем, в этом Царстве, в котором мы находимся, Бог назвал нас царями и судьями, правда? Но фактически мало кто станет царем или на самом деле. Мало кто действительно станет царствовать. И вы знаете, почему многие только и говорят исповеданиями: я царь, я священник. Но на самом деле никогда не станут ими, по сути дела. Очень просто. Потому что они хотят воцариться для Бога, хотят править землей для Бога, но на самом деле они не готовы умереть до такой степени, уничижаться до такой степени, усмирить себя до такой степени, чтобы принципы царства имели владычество над ними, обладали ими, чтобы законы царства, натура царства, характеристики царства, чтобы они стали их характеристиками, качествами, чтобы настолько себя убить, себя уничтожать, себя усмирять, что они готовы все делать, чтобы Бог и Его качества все проявлялись через них. Воду принесите мне, пожалуйста, попить. Итак, многие мы сегодня будем помазывать служителей, будем молиться за пасторей, будем посылать новых миссионеров. Но хочу вам сказать и вас предупредить, что у нас проблема в христианстве. Много проповедников, но мало делателей. Много пасторов, но мало спасителей. Много евангелистов, много проповедников, но мало кто меняет, мало освободителей, которые меняют свой мир. Почему это часто так бывает? А потому что удобнее всего нам проповедовать, рассказывать красиво, быть красноречивыми. Многие из нас мы уже превратили служение в умение
проповедовать красиво, элегантно одеваться. И мы говорим, если я смогу просто стоять на сцене хорошо, себе уметь держать. Если я смогу только хорошими откровениями вооружаться, иметь сильное откровение. Если я буду иметь хорошее откровение, сильное слово, если я смогу преподнести красноречиво, значит все, я состоялся как служитель. Ложь. Обман. Именно из-за того, что многие из нас мы довольствуемся этим уровнем служения, да, может быть, получится у тебя стать проповедником, но спасителем не получишься. Какая разница между проповедником и спасителем? Проповедник, он проповедует. Ему нравится. Ему нравится копать, показывать, какой умный. О, новое откровение. Уж, ну класс. Ну посмотри, как он... Что говорю, да, вот откровение. Видите? Чтобы люди хлопали, чтобы люди пришли, массами его слушали. Герой, звезда. Но пусть он будет звездой, будет известным, будет аплодированными людьми, умными, ну, будут его называть. Но пускай это его удел, это его участь, Бог с ним. Но есть другие, мои друзья, люди, которые недовольны этими красноречивыми проповедями. Есть другие люди, которые недовольны этими толпами, которые их слушают. Есть некоторые люди, кому не интересно эти аплодисменты. Есть другие люди, которые говорят, мне сплевать на это все. Самое главное, что мне надо, это изменить мир, это стать освободителем, это стать спасителем, это перевернуть мир кверх ногами. О, это покорить мой мир, покорить мой город Евангелием Иисуса Христа. И сделать так, чтобы каждое колено преклонилось, и чтобы каждое уста исповедовал, что именно Иисус и не другого, которому нужно служить. И я хочу просто вам вызов сегодня. Чтобы вы не просто стали проповедниками, чтобы вы не просто стали пасторами. Хороший костюм, хороший галстук. Это все имеет место, но на них не надо никогда обращать внимание. Прими свое решение сегодня, что я не буду жить и не хочу жить, если я не буду освободителем. Прими это решение сегодня. Не хочу служить и не хочу быть служителем, если я не буду реформатором. Прими для себя сегодня решение, что я не хочу вообще открыть свой рот, проповедовать кому-то, если я не могу их изменить и перевернуть их мир с ногами. Прими сегодня решение, что если ты живешь в этом городе, этот город должен склонить свои колени перед Богом. Прими сегодня решение, что если ты живешь в этой стране, что эта страна должна исповедовать Христа своим Господом и Спасителем. И что ты не успокоишься, пока ты не потрясешь это государство, куда тебя Бог поместил. В этом месте Писания, которое мы читали, написано: ищите же прежде, right? Царство Божие и правды его. И тогда все остальное приложится. Нам почему-то легче смотреть на все остальное, мечтать обо всем остальном. Нам почему-то лестно мечтать о деньгах, об авторитете, о большой церкви. Забудь эту ерунду. Бог неба и земли тебя гарантирует. И этот Бог, который знает сегодня, это Бог, который знает завтра, этот Бог, который держит мир в своих руках, говорит тебе: если ты сможешь делать, как я говорю, если ты сможешь ставить первичное, то, что я ставлю первичное, если ты сможешь ставить вторичное, то, что я ставлю вторичное, если ты сможешь посвятить всю свою энергию
Не только, чтобы искать откровение, красиво сказать. Нет, а посвятить свою энергию, чтобы найти царя. Царство. Искать царство. Искать царство. Что значит искать царство? Ищите прежде всего царство Божие и правды его. В этом слове царство есть два слова. Это два объединенные слова. Царство значит царь и царство. Владение. Царь, царство это два сочетанные слова. Царь и царство. То есть kingdom is king and his dominion. King and his dominion becomes kingdom. То есть царство это царь и его обладание, или его царство, оно становится его территорию, становится царство. Что значит ищите прежде царство небесное? Слушайте меня, друзья. Ищите прежде царство небесное обозначает две вещи. Сначала первое обозначение значит ищи, чтобы познать и понять, кто такой царь. Ищи царя. Ищи кого? Царя. Не слышу. Царя. Ищи кого? Царя. Не слышу. Царя. Не слышу. Царя. Что значит искать царя? Тоже имеет два значения. Искать царя значит прежде всего искать, чтобы познать, кто он такой для меня. Познать его натуру, познать его характер, его поступки, как бы он поступил на месте меня. И потому-то нам дается Библия, нам дана Библия. Всякий раз, когда вы читаете Библию, вы должны задавать себе это первый вопрос. Каким я вижу Бог? Каким он себя проявляет? Что я открываю себе о Боге? Что я узнаю? Каким, допустим, когда Бог исцеляет людей, что я понимаю этим? Значит, Бог сострадательный. Не может он смотреть на страдания больного. Когда он ходил, проповедуя, зачем он это делал? Я понимаю, не проповедь главное, он может поднимать другие на уровне, на новый уровень. Значит, Бог есть Бог, который поднимает людей. И это открывает для меня его натуру. Если он есть такой Бог, который поднимает людей, я должен стать таким. Если он есть такой сострадательный, что он не может пройти мимо больного. Боже, вот каким я должен стать. Если он делал чудеса, кормил 5000, 4000 человек, не потому что он хотел показать, посмотрите, какие фокусы я могу делать. Накормить 4000. Какой я чудотворец такой большой. Не потому что он начал показать, какой он чудотворец. Нет. Какой была его, что я понимаю? Бог настолько сосредоточен к нуждам людей, он не может пройти мимо голодного. Он кормит. И даже если надо для этого, он делает чудо. Значит, я то же самое. Не должен пройти мимо страдающего, голодного. Если даже нужно будет для этого, пусть Бог делает чудо через меня. Всякий раз, когда вы читаете Библию, первая цель чтения Библии не просто, чтобы читать Библию, потому что так принято, надо каждый день читать Библию. Ерунда, религиозность какая-то. Большинство из нас, мы читаем Библию каждый день, потому что так принято. Нам сказали, надо каждый день читать. И мы все, как религия, хорошо, все. Надо читать каждый день, все. Я сегодня не читал Библию. Что толку, что ты последние 2 года читал? Что толку? Ты ничего не понял. Историю только понимал и все. Цель чтения Библии вообще только заключается в одной цели. Чтобы распознать, раскрыть его. И понять, какой он, чтобы я мог стать таким же.
и работать над собой. Боже мой, помоги мне. И молиться над этим местописанием. Господи, я понял, что Бог такой сострадательный. Помоги мне стать таким тоже. Помоги мне меняться в Твой образ. Итак, ищите, прежде всего, Царство Божие обозначает. Ищи, чтобы познать царя, какой он, его натуру, его характеристики, его специфики, его сердце, его переживания. Допустим, вы помните, кто был здесь в четверг вечером, когда я проповедовал? Там он говорил, не хвастайтесь мудростью, не хвастайтесь силою или богатством, да? Он говорит, хвалитесь тем, что вы знаете меня. Итак, самое главное, что значит ищите Царство Божие, это познание и разумение Его. Стремитесь! Поэтому, когда он говорит, ищите, это значит, ищите, чтобы познать Его. Ищи, чтобы разуметь Его. Ищи, чтобы понять Его характер, Его натуру, Его характер. Ищи всеми фибрами, всеми энергиями, чтобы понять, какой Он. Вот этим-то можно и гордиться. Но какие эти характеры и характеристики? Он говорит, чтобы познать меня. Вы можете, он говорит, только этим благоугодно мне. Тот, кто ищет познать меня. Только эти благоугодны мне. Те, которые не просто ищут познать меня, но которые понимают. Которые понимают, что я Бог, творящий суд. Не просто понять меня в голове. А которые поймут мое сердце, что я прежде всего ищу суд. Это значит, те, которые не просто хотят знать обо мне много информации, материала, профессорами стать, а те, которые поймут, что я Бог суда. И потому сами начнут быть такой, как Он, осуществлять суд, нести Божий суд. Он говорит, тем я благоволю. Благоугодно тем, которые понимают, что я Бог праведности. И которые начнут ради меня, из-за меня, моим именем, потому что они меня хотят познать, они меня познали, они начнут искать и утверждать праведности, как и я. И они начнут утверждать любовь, как и я. То есть, что значит искать Царство Божие? Когда говорит, ищите, искать, это не значит сидеть и руками вот так обложить себе. Искать значит работать. Вы никогда не познаете Бога, если вы не готовы работать над собой. Даже когда вы читаете Библию, я обнаруживаю, что Бог есть Бог суда, я начинаю каюсь. Начинаю говорить, Боже мой, я еще не такой. Господь, помоги мне. Как мне быть таким, как Ты? Как мне быть носителем Твоего Царства? Как мне действительно понять Твой суд? Каким образом Ты утверждаешь суд? Что Ты делаешь? Ты милосердный. Как мне таким быть? Это труд! Вот что такое искать. Бог, на каком основании Бог дает духовный авторитет? Почему Бог одним дает, другим не дает? Бог ищет сердце. Он смотрит и знает тот, кто ищет. Чтобы искренне действительно быть такой, как Он. И который ищет, который трудится на самом деле, чтобы его познать. Почему Бог это дает? Бог видит твое желание. Он видит, Он считает твои мысли. Он знает, как ты работаешь за дверью, за закрытой дверью. Он знает, как ты пашешь над собой, чтобы искать Его. Чтобы понять Его путь. Его естество. И Он видит, насколько ты прилагаешь усилия, чтобы быть такой, как Он или нет. Именно это вот твое страдание, это твое старание определяет, каким весом, авторитетом и славою Он тебя увенчает. Итак, ищите прежде всего Царство Божие, обозначает прежде всего понять, какой Он, Его путь, Его естество, Его принципы. И второе, искать Царство Божие обозначает искать то, как мне уподобиться Ему. Чтобы это стала моя пища, чтобы мне хочется быть такой, как Он. Чтобы это стала мой голод, желание быть такой, как Он. Чтобы это стало мое стремление.
Чтобы это стало мой голод, моя жажда, мое стремление, мое усилие, мой труд быть такой, как он. Это значит, вот что значит искать. Ищи быть такой, как он. Ищи его понять прежде, а потом ищи быть такой, как он, уподобиться ему. Так что две вещи. Искать Царство Божие, значит, искать понять его. И второе, это искать, работать над собой, чтобы уподобиться ему. Многие меня часто слушают и путаются, они не знают меня. Моя самая главная цель в жизни, это не те 5 миллионов, которые надо спасать в Украине. Моя главная цель, это не реформировать тело Христа, как я знаю, что я должен сделать. Моя главная цель, это не быть популярным или иметь 20 тысяч человек в церкви. Это все второстепенно. Он говорит, если вы ищите прежде царя, а потом царство его, тогда все остальное приложится. Поэтому, вы хотите знать мою жизненную позицию и стремление, я это уже миллион раз говорил. Моя мечта, жизненная задача, над чем я работаю и тружусь каждый день, это так уподобиться Иисусу, чтобы я мог реагировать всегда, как Он реагирует. Когда меня обижают, чтобы я был такой, как Он. Когда меня угрожают, чтобы я мог реагировать, как Он. Когда мне хорошо, когда меня хвалят, чтобы я мог реагировать, как Он. Когда меня боготворят, чтобы я мог реагировать, как Он. Когда мне хорошо, реагировать, как Он. Когда мне плохо, реагировать, как Он. Короче, моя цель настолько упитывать в себе его натуру и его естество, чтобы поменять себя, свои все слабости и негодный образ жизни, все то, что еще осталось, чтобы заменить его естеством. И моя мечта такая, чтобы когда мое время на земле придет к концу, когда я уже буду покидать этот мир, чтобы все, кто меня знали, и кто столкнулся со мной, смогли сказать, слушай, мы что-то не понимаем. Где начинается пастор Сандей и где Иисус заканчивается? Это что, Сандей был или Иисус он был? Чтобы мой характер настолько переплетался с его характером. Чтобы его страсть стала моей страстью. Чтобы моя реакция стала его реакцией до такой степени. Чтобы люди буквально перепутали. Это кто был? Сандей был или сам Иисус? Вот что его мечта для каждого из нас. Он мечтает, чтобы это стало нашей мечтой. Не это ерунду большую церковь строить. Не это ерунду миллионы заработать. Не эту ерунду славу себе закатать. Это все нонсенс. Потому что они обязательно приложатся, если ты сделаешь то, что нужно делать первое. Но это одно направление – искать Царство Божие. Поэтому, братья и сестры мои, что значит быть служителем? Даже не надо быть служителем, даже быть верующим христианином. Это тот, который постоянно держим тем, чтобы искать быть, познать царя и быть такой, как он. Пусть это станет ваша жизненная одержимость такая. Пусть это станет ваша жизненная позиция. Пусть это станет ваше стремление страстное. Получается, то, что Бог не может делать, ты не можешь делать. То, что ему не подходит, тебе не подходит. Как славно так жить на этой земле. Это одно.
Если мы хотим представить царство, представлять царство, пусть принципы царства сначала обладают нами. Это значит постоянно бороться против себя. Это значит постоянно умерщвлять себе. Это значит постоянно умереть 1000 смертей каждый день. Это значит постоянно подавлять свои какие-то плотские похоти. И вот почему нужно читать Библию. И вот почему нужно молиться. Чтобы ты мог выйти с этой молитвенной комнаты, чтобы твое лицо полностью преобразилось, чтобы люди думали: Боже мой, это ты? Как это было с Моисеем. Но эта слава сегодня, она намного славнее, чем во времена Моисея. И мы должны преобразовываться быстрее, чем Моисей после 40 дней. Открой, пожалуйста, Ефесянам 5 глава с 1 по 2 стихи. И второе значение, ищите Царство Божие, обозначает после того, как ты уже погрузился в познание царя самого, после того, как ты, или в тем же времени, пока ты погружаешься в личности его. Ищите прежде всего Царство Божие, познать две вещи, я сказал. Познание царя и уподобиться ему. И второе обозначает: начни искать того, то, что продвигает его царство вперед. Ищите Царство Божие, значит, что работай на то, чтобы его царство умножилось. Трудись для того, чтобы его царство обладало царством мира сего. Сделай все необходимое, прилагай усилия, прилагай все силы к тому, чтобы принципы и ценность этого Царства Небесного стали ценностями мира сего. Чтобы была победа и торжество этого царства его. So я делаю все от тебя зависящее и независящее, чтобы восторжествовало порядок Божий на этой земле. Вот что значит еще искать Царство Божие. Читай, пожалуйста. Итак, подражайте Богу, как чадо возлюбленное, и живите в любви. Now, stop. Потрясающая вещь. Вы не услышали его, но я его уловил. Now, понятно, когда Павел говорит: подражайте меня, как я Христу. Понятно, когда Иисус говорит: следуйте за мной. Но тут это уже новые уровни. Вау, страшное дело. Подражайте. Кому? Now, не понял. No. Одно дело подражать пастору Sunday. Alright? Другое дело подражать твоему пастору, твоему лидеру. Now, и Бог смотрит на меня, на плоть и кровь, со всеми моими слабостями, со всеми моими несовершенствами, и мне смотрит прямо в глаза и говорит: Sunday, твой вызов. Недостаточно, чтобы ты за Павлом гнался. Недостаточно, чтобы ты ходил за кем-то. Недостаточно, чтобы ты кого-то подражал. Кого тогда подражал, Господь? Он говорит: подражи самому Богу. No. Не понял. Не въезжай. Не могу подражать кому? Богу. No, стоп. Чтобы подражать Богу, надо его увидеть. Могу только подражать того, кого я вижу. Значит, Бога ожидает, чтобы я настолько четко увидел Бога. Чтобы я не перепутал его ни с кем. Чтобы он настолько четко предстался передо мною. Чтобы я не думал, что это мои мысли. Чтобы я настолько четко видел Бога. Чтобы я точно знал, вот он. Вот как он бы поступал. Чтобы я мог бить себя в грудь и сказать: я прав. Откуда ты знаешь, что ты прав? Я его знаю. Я гону за ним. Я именно за ним следую. Я преследую его. Я вижу его, как он действует. Я вижу его действие. Потому что я его вижу. И я
yemu padrajayo. Ya padrajayo yemu. Ya magus kaza shweta on. Ya magus kazat pris kwaza ka kompa stupid. Ka konsebia pa video. Ya yivo viju. Ya yivo snim. Ya yemu padrajayo. Знаете, как нам тяжело иногда даже подражать, то человек, который близко с нами находится. Как порой подражать даже нам тяжело своему пастору. Или как порой даже своей супруге подражать. Тут, считай это стих еще раз. Подражайте Богу. Стоп, еще раз. Подражайте Богу. Нет, еще раз. Подражайте Богу. Но, еще раз. Подражайте Богу. Не может быть. Еще раз. Подражайте Богу. Now, кого подражать? Подражайте Богу. My God. My God, my God, my God. My God. Боже мой. Боже. Боже. Боже мой. Ефесянам 5:1. Подражать мне. Даже не Павлу. Подражать мне. Даже не Петра. Now, подражайте кому? Богу. Не. Человек. Где его найти, чтобы подражать? Как до него настолько приблизиться? Подражать значит следовать образ жизни. Следовать образ жизни? No. Образ жизни Бога? Подражать Богу? Вот наш вызов. Считай это стих еще раз. Подражайте Богу. Еще раз. Подражайте Богу. Еще раз. Подражайте Богу. Не слышу. Подражайте Богу. My God. Еще раз. Подражайте Богу. Получается, Бог должен быть передо мной. Перед моим лицом все время. Чтобы я видел то, что он делает. Чтобы я понял каждый его шаг. Теперь я понимаю, чем Иисус занимался. Он говорит, никто не может, сын не может ничего делать, если не увидит Отца Творящего. Понял Иисуса. Иисус знал эту тайну. Он видел Отца Творящего. Всегда, каждый раз. Потому ему было легко творить невероятные на земле. Понял. Он увидел, он постоянно видел Отца. А если видит, значит и подражать. Какая твоя жизненная сила? Какая твоя жизненная сила? Какая твоя жизненная сила? Какая твоя жизненная сила? О, какая твоя жизненная сила? Пусть Бог станет твоим моделом. Пусть Бог станет твоим прототипом. Пусть Он станет тем образом, который мы хотим подражать. Колоссянам 1:15. Now, подражайте Богу. Кому нужно подражать? Не слышу. А как его увидеть? Кто-то думает, что Богу мы можем подражать только через молитвы. Никогда в жизни. Это то, что я вам уже сказал. Всякий раз, когда мы читаем Библию, мы видим перед собой картину действующего Бога. Мы видим его действия, его характер, его черты, его ценности. И считая о нем, мы должны рисовать картину о нем. Мы должны его видеть творящего, действующего. И поэтому, читая Библию, не просто ради знания, не ради религии, ради того, чтобы сказать, что я каждый день читаю Библию. Нет, а я считаю, чтобы увидеть его, чтобы легко было его подражать. Ему подражать. Читаем поэтому Библию, только чтобы его увидеть творящего, действующего, чтобы мы могли точно себе представить, как он действует, какой он. Чтобы с уверенностью мы могли быть такой же, как он. Кто-нибудь слушает меня, Лина? Люди, некоторые люди удивляются. Почему ты постоянно, пастор Сандрей, почему вы
Вы уважайте людей. Постоянно смиряйтесь. Даже кто-то меня спрашивает, у вас что, дома так принято? Я говорю, нет, дома тут ни при чем. Это я знаю того, кого я подражаю. Он настолько смирился, что он отпустился на уровне, до уровня человека. Он оставил небо, настолько смирился, что он взял на себя даже образ раба. Мне не тяжело смириться перед кем угодно. Членом церкви, прихожанином, пастором или вообще никто. Я готов смириться перед кем-то. Потому что я знаю, что это натура его. Если я хочу быть такой, как он, у меня нет выбора. Right? У меня нет выбора. Говорят, пастор Sunday, почему ты так много работаешь? Очень просто. Написано, отец мой работает до ныне. Он трудоголик. Если он такой, если у меня нет выбора. У меня нет, то мы видим его, какой он. И мы свой образ жизни создаем. Согласно его образу. Кто-нибудь слушает меня или нет? Какая теперь твоя жизненная позиция и стремление? Я не спешу. Давайте пусть подражение Бога станет целью нашей жизни. Давайте станем. Будем молиться. Прикольте вашу голову все. Или может быть сидя, кому как. Играйте что-нибудь потихонечку. Играйте что-нибудь. Давайте каждый поговорить с Богом. Благоговение. Может быть кому-то даже уже на колени стать. Как вам удобно. Давайте будем искать его лицо на этот час.